Сегодня темой нашей книги «Слух», акция, которая проходит еженедельно у нас практически теперь, тема Есенина и есенинские чтения, потому что день рождения Сергея Есенина был 3 октября. Почитаем, я попрошу ребят, ну я вас знаю, а те, кто не знает, да, представиться. Гость, ты Русь, моя родня, родная, хаты вырезав, образа не видать, края только сосет глаза, голубое небо, да. Если крикнет рассветая, кинь ты Русь, живи в раю, я скажу, не надо рая, дайте родину мою. Видишь, все помогли тебе. Стихи я начал писать рано, лет 9. Но сознательное творчество отношу к 16-17 годам. Некоторые стихи этих лет помещены в «Радуницу». 18 лет я был удивлен, разослав свои стихи по журналам тем, что их не печатают, и поехал в Петербург. Там меня приняли весьма радушно. Первый, кого я увидел, был Блок, второй – Городецкий. Когда я смотрел на Блока, с меня капал пот, потому что в первый раз видел живого поэта. Все живое особой метой отмечается с ранних пор. Если бы не был бы я поэтом, то, наверное, был мошенник и вор. Худощавый и низкорослый, среди мальчишек всегда герой. Часто, часто с разбитым носом приходил я к себе домой. И навстречу испуганной маме я цедил сквозь кровавый рот. Ничего, я споткнулся о камень, это к завтраму все заживет. И теперь вот, когда простыло, стихней кипятковая вязь, беспокойная, дерзкая сила на поэмы моей пролилась. Как тогда я, золотая словесная груда, и над каждой строкой без конца отмечается прежняя удаль забияки и сорванца. Как тогда я отважный и гордый, только новью мой брыжет шаг. Если раньше мне били в морду, то теперь вся в крови душа. И уже говорю я не маме, а в пустой и худший сброд. Ничего, не споткнулся о камень, это к завтраму все заживет. В рожаном закуте, где золотятся рогожи в ряд, семерых ощенила сука, рыжих семерых щенят. До вечера она их ласкала, причесывая языком, и струился снежок под талой, под теплым ее животом. А вечером, когда куры обсиживают шесток, вышел хозяин хмурый, семерых всех поклал в мешок. По сугробам она бежала, поспевая за ним бежать, и так долго-долго дрожала воды, не замерзшей гладь. А когда чуть плелась обратно, слизывая пот с боков, показался ей месяц над хатой, одним из ее щенков. В синюю высь звонко глядела она, скуля, а месяц скользил тонкий и скрылся за холм в полях. И глухо, как от подачки, когда бросит ей камень в смех, покатились глаза собачьи золотыми звездами в снег. Белая береза под моим окном принакрылась снегом, точно серебром. На пушистых ветках снежную каймой распустились кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне. А заря лениво, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Подглядывай, клен ты мой опавший, клен заледенелый, что стоишь, нагнувшись у дороги белой? Или что увидел, или что услышал, словно за деревню погулять ты вышел.
Я и сам когда-то был таким же кленом, только не опавшим, а во всем зеленом. Там он встретил вербу, там сосну приметил. Это когда он выпил клен. Распевал им песни о весне, о лете. Сам себе казался я таким же кленом, только не опавшим, а во всем зеленом. Я дома ее пою вовсю. Ах, как много на свете кошек! Нам с тобой их не счесть никогда. Сердцу снится душистый горошек, и звенит голубая звезда. Наяву ли, в бредуль или с просонок, только помню с далекого дня, на лежанке мурлыкал котенок, безразлично смотря на меня. Я еще тогда был ребенок, но под бабкину песню вскок он бросался, как юный тигренок, на оброненный ею клубок. Все прошло, потерял я бабку, а еще через несколько лет из кота-того сделали шапку, а ее износил наш дед. Ужас. Да, ты жива еще, моя старушка? Жив и я. Привет тебе, привет. Пусть струится над твоей избушкой тот вечерний несказанный свет. Пишут мне, что ты, тая тревогу, загрустила шибко обо мне, что ты часто ходишь на дорогу в старомодном ветхом шушуне, и тебе в вечернем синем мраке часто видится одно и то ж, будто кто-то мне в кабацкой драке саданул под сердцем финский нож. Ничего, родная, успокойся, это только тягостная бредь. Не такой уж горький я пропойца, чтоб тебя не видя умереть. Я по-прежнему такой же нежный и мечтаю только лишь о том, чтоб скорее от тоски мятежной воротиться в низенький наш дом. Я вернусь, когда раскинет ветви по-весеннему наш белый сад. Только ты меня уж на рассвете не буди, как 8 лет назад. Не буди того, что отмечталось, не волнуй того, что не сбылось, слишком раннюю утрату и усталость испытать мне в жизни привелось. И молиться не учи меня, не надо. К старому возврата больше нет. Ты одна мне помощь и отрада. Ты одна мне несказанный свет. Так забудь же про свою тревогу, не грусти так шибко обо мне, не ходи так часто на дорогу в старомодном ветхом шушуне. Вы помните? Вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, что нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мое дело катиться дальше вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мои, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, развороченном буре быти, с тобой мучаюсь, что не пойму, куда несет нас срок событий. Простите меня, я знаю, вы не там. Живете вы с серьезным, умным мужем, что не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда, под кущей обновленной сени, с приветствием вас помнящий всегда знакомый ваш Сергей Есенин. Золотые далекие дали все сжигают житейская мреть, и похарничал я, и скандалил для того, чтобы ярче гореть, дар поэта ласкать и корябать. Роковая на нем печаль, розу белую с черного жаба я хотел на земле повенчать. Пусть не сладились, пусть не сбылись эти помыслы розовых дней, но коль черти в душе гнездились, значит, ангелы жили в ней. Вот за это веселая муть отправляюсь с ней в край иной. Я хочу при последней минуте попросить тех, кто будет со мной, чтоб за все грехи мои тяжкие с неверием в благодать положили меня в русской рубашке под иконой умирать.
До свидания, друг мой, до свидания. Милый мой, ты у меня в груди. Предназначенное расставание обещает встречу впереди. До свидания, друг мой, без руки и слова. Не грусти и не печаль бровей. В этой жизни умирать не ново, но и жить, конечно, не новей. Сергей Елена. Смотри, кадр. Я смотрю.